И какие назвали этот матч спаррингом, потому что нужно было отточить некоторые наработки. Как? Все получилось? Спарринг, в принципе, я не понял, что такое спарринг. Это э, за, наработки, заготовки, за которые мы делали дома. М -м -м, не все получилось, но видно, что ребята стремились к тому, что я им говорил. Где-то 50 на 50. Да, вот Галипат просто в конце третьего периода говорит о том, что у соперников серьезные кадровые проблемы или как-то ребята завелись? Нет, это серьезно. Пришел разговор после второго периода. До этого я молчал, а потом немножко поговорил. Вы сегодня произвели замену вратарей посредине матча. А Вообще игрой больше довольны, остались чем больше? Я обоим доволен, все они нормально делают. Просто мы все вместе приехали сегодня, сегодня сыграли, должны были все сыграть чтобы были все в обойме. Чтобы не было тех, которые бы на скамейке сидели или отдыхали. Уже через несколько дней домашний матч с Белым Барсом. Чего можно от него ожидать? Активные игры, потому что Белый Барс играет, хотя там молодые, не молодые, но они играют активно. Как они играют, мы знаем. Они не играют в откат, они играют активно. В принципе, это я сторонник того же. Потому что надо играть в активных хоккей, чтобы навык у ребят был не только обороняться, а играть активно. Вот, вот так я ожидаю того, что они будут играть активно, где-то по нам будут э, разрушать. Ну, в общем-то, все решаемо. Спасибо. Да, Еще же. один вопрос о Викторе захареве вашем игроке. Он совсем недавно стал капитаном, самым молодым, говорят, капитаном истории украинского хоккея э -э, Зная его больше, его психотип, как думаете, в таком раннем возрасте, он может взять на себя ответственность и команду, быть лидером? Может. Он ну, с харизмой. Но он ответственный. У него есть все задатки стать лидером. Они у него сейчас есть. В разделке не молчит, что это немаловажно. На льду. Делает то, что ему говорят, это тоже немаловажно, как... потому что он должен... все должны выполнять то, что говорит тренер. Он это выполняет, не отходит от этого. Я считаю, что это не... неплохое решение. Есть ряд игроков старше его, опытней, они ему помогут. Кто-то будет, я думаю, из опытных помощников, если так будет, на самом деле. Мы хотели бы, чтобы из сбор... в сборной капитана был э... игрок Донбасса. Наверное, там так и будет. И помогут те ребята, которые там будут постарше. Я думаю, все будет нормально.